Однажды в сиятельном Санкт-Петербурге был объявлен конкурс «Какое пиво империи для Сибири в самый раз?» И была борьба. И вердикт высочайший. Одно пиво кислое не в меру, на галеры каторжные. Другое дюже хмельное в трактир. А этому гордое имя дать – имперское. За вкус его благородный да мягкий. Невское имперское с питерским шиком, сибирским размахом.